находимся в структурном подразделении Центра творчества «Победа», где сегодня проводится акция «Поможем птицам, воробьям, синицам». Что это будет за мероприятие и какова его цель? Цель мероприятия накормить наших птиц, которые во время морозов у нас замерзают и плотно не кушают. А вот что это у вас здесь? Это у нас пшено, чтобы птицы у нас ели пшено, рис круглозерный обязательно для привлечения воробьев. Почему улетают птицы на юг? Не знаю, потому что холодно у нас, а там тепло. Хорошо, а почему им надо туда улетать? Мероприятие началось с небольшой лекции, которую прочитал ребятам наш режиссер Василий Александрович Бочарников о том, чем можно кормить птиц зимой, а чем категорически нельзя. Оказалось, что желая помочь мерзнущим на морозе пиратам, мы порой попросту губим их. Сейчас я вам каждому раздам по листочку, и вы на нем напишите. У кого нет ручек, спросите ручку. Да, замечательно. Надо будет написать, что такого хорошего птицам нужно кушать, что такого хорошего птицам нужно есть. Хэштег «Птица живи». Делайте, что хотите. В общем, пишите все хорошее про птиц. Держи, я тебя не забуду. Что нельзя давать птицам и почему? Ну, хлеб, только сухой можно. Птицам нельзя добавить всякие, напитки, потому что в них содержатся всякие вещества, которые вредят их организму, например, ГМО. Птицам нельзя есть жареное и соленое. Нельзя есть то, что нельзя есть? Отлично. И можно есть рис, пшено, ягоды. Птицам нельзя соленое. И можно есть рябину. Птицам ешь только то, что надо. Сушеный хлеб, сухари, рябина, арбузные косточки, семечки тыквы, рис, пшено. Сухари, рябина, арбузные косточки, семечки тыквы, рис и пшено. На занятиях выяснилось, несмотря на то, что мы, городские дети, очень мало знаем о птицах, прилетающих к нам на зимовку из северных краев, и о тех, что живут рядом с нами в городах круглый год, мы искренне переживаем за их судьбу и жалеем их. Да, нужно узнавать о птицах, потому что, они как бы наши соседи, и от них мы получаем много вещей. Они помогают нам опылять растения. Они, довольно-таки важны в нашей среде обитания. И без них, просто в городе был бы пустой город без птиц. После лекции все участники акции с огромным увлечением занялись изготовлением кормушки для птиц из обычной коробки из-под новогоднего подарка. В результате, благодаря ребятам, у коробки началась вторая жизнь, еще более яркая и полезная, чем первая. На это дерево? Или вот пойдем на то дерево? На то дерево, да, пойдем? Замечательно, пойдемте на то дерево. После занятия мы вместе со всеми ребятами вышли на улицу и поприсутствовали на торжественном вывешивании результата нашего общего коллективного труда. Картонные кормушки для птиц на ветку одного из деревьев, растущих во дворе. Я думаю, урок для ребят оказался очень полезным, и они теперь будут помнить его всегда.